Чихаете осенью? Не спешите лечить простуду. Это может быть аллергия на пыльцу сорных трав. Как отличить поленос от ОРВИ? При аллергии редко бывает температура и боль в горле. Выделения из носа всегда жидкие и прозрачные. Симптомы усиливаются в сухую ветреную погоду на улице. Аптека номер 1. Огромный ассортимент. Доставка под заказ. +7 949 518 99 28.